Эй! День принадлежит мне. У меня 17 спичек в кармане. Моя обувь качается на волнах в порту. Часы круглые и пышные, как пирог. Сочные, сладкие и тайные, как луна. В то же время солнце мне улыбается. Играет в театр теней с рамкой моей души. Земля звенит, воздух вибрирует. Мои ладони. Прикасаются к спящим камням и стенам. И я рада, что они не могут держать меня. Предпочитаю наслаждаться видом наверху. Дам своим мыслям кружиться, как чайка. Но когда я хочу отправить их за 7 океанов, они спиралью стягиваются и возвращаются всегда к тебе. День очертит свой круг и угаснет. Ночь принадлежит нам. Твои глаза в темноте светятся ярко и бодро, как луна. Каждое из твоих движений, как музыка, от которой земля звенит и воздух вибрирует. Я это чувствую каждой клеточкой своего тела и замечаю, что хочу держать тебя совсем близко. Но пока мы кружим вокруг друг друга, понимаю, что ты очень далекий. Вдалеке от меня, как луна. И рамка моей души почти треснет. Не могу больше наслаждаться тем видом, потому что мы с тобой всего лишь вопрос взглядов. Я стала чайкой, а никакого моря не видно. Хочу стянуть космос. Хочу, чтобы он нас обнял, как палатка, чтобы место осталось только на нас с тобой. Отбираешь у меня лицо. Складываешь его и кладешь себе в карман. Устраняюсь в темноту. Наблюдаю из тени за мелодией твоих движений. Как она подходит к другим звукам. Последняя спичка сгорает.
топчу ее своими ногами, нарисую пеплом черные спирали. Хочется быть перелетной птицей, зависимой только от лета, а не от луны, с приливами и отливами, чтобы я смогла распутать свои мысли спирали и плести из них воздушные линии. Утро принадлежит мечтающим. В сумерки достаешь мое лицо из кармана, с любопытством на него смотришь, разглаживаешь и даешь его мне. Твои уголки рта звенят, потом ты пропадаешь. Перемешаешься с бледными цветами нового дня. Часы круглые и пышные. Мой карман пуст. Я себя чувствую смятой, стою, свое лицо в руке. День балансирует на тротуаре, слегка качаясь, как голова на моих плечах. На волнах в порту качаются шнурки моей обуви, пропуская восход солнца.